В городском парке начались работы по благоустройству. Подробности в нашем следующем сюжете. В парке начали перекладывать плитку на 5 так называемых лучах, которые идут от мемориала имени Героя Советского Союза летчика-испытателя Ивана Воробьева. Также будет заменена плитка и на пешеходной дорожке от Дома культуры «Старт» в сторону здания бывшего кинокультурного центра «Космос». Всего на проведение работ предусмотрено порядка 3,5 миллионов рублей. Ход проведения ремонта проинспектировали глава городского округа Луховицы Владимир Барсуков и представители администрации. Директор Дома культуры «Старт» Алексей Деревянко рассказал, что пока к рабочим претензий нет. Однако их численность необходимо увеличить, чтобы поспеть в обозначенные сроки. У нас, к сожалению, уже была попытка эти лучи переложить 2 года назад. Но у нас конкурс выиграл некая московская компания, которая целый месяц нам рассказывала какие-то басни Крылова о том, что якобы они скоро придут. В итоге не пришли, но это уже был сентябрь, и мы не стали играть повторный конкурс, потому что перекладывать плитку в ноябре, в октябре, конечно, это несерьезно. Алексей Николаевич, поэтому качество, деньги большие, мы платим за это, но нам нужно, чтобы было все красиво, как по проекту, по смете, да? Ремонтные работы в парке культуры и отдыха города Луховицы, носящего имя Ивана Воробьева, должны быть завершены к 11 августа. Александр Дрожин, Игорь Коптелов для программы «Наше время».